Там я видео выставил, заголовок поставил: мы лучше незваного гостя. А таджик, приятель на рынке, говорит: напиши, что шутка. Потому что я там видел комментарий, еще нету. Видимо, человек сначала написал, потом удалил, потом все-таки сформулировал более деликатно. Я думал, что свои татары обиделись там, потому что мне приходится с двух сторон огонь отражать. Вот. Я эту шутку готов принять в качестве шутки, да. Пускай будет, жалко, что ли. Нормально, когда люди адекватны, они не обижаются. Вот. Историю просто. Там комедию, помните, 33? Ой, там сколько созвездий прямо. Актеров знаменитых. Там, значит, Леонов там. Потом, сейчас, секунду, Парфенов, Мордюкова, куча всего. И Мордюкова, помните, там, когда... Это Скопцева, кажется, играла главврача психиатрички. Куда этот герой, который играл, значит, Парфенов, он там, мне говорит, надо человека отправить в психбольницу, якобы в справочное бюро спрашивал. Вот. И настучал на него, и его увезли, а там его расспрашивают, а потом Мордюкова явилась как раз с целой бригадой. Она там докторскую или кандидатскую писать собиралась. И вот прессу надо читать. Так вот, уважаемые, прессу надо читать, истории свои, значит, читать надо побольше. Потому что два народа живем столько веков рядом, а иногда столько... Извините за прямоту, дремучество невежества бывает дремучего просто как. Поэтому Николай Гаврилович Чернышевский, замечательный русский писатель. В Саратове, его есть музей, и в этом музее есть его гимназический аттестат с 4 по татарской грамматике. Вот русские знают о нем, мы татары знаем. Мы татары знаем. Мы знаем, что татар защищал кто у нас? Ахматовый, он кем приходился? Гумилев Лев, да? Он защищал, он так писал: я всю жизнь защищал татар от клеветы или там напраслин, что-то такое. А русские вот знают у нас зрители, уважаемые наши, что русский писатель Гумилев защищал татар. Николай Гаврилович Чернышевский защищал татар. Вот иногда вот где-то там услышал звон, не знаю, где он, где-то услышит там, и все, это как Козьма Прутков сказал: люди как колбасы, чем их начинят, то они в себе и носят. Так не позволяйте себе начинять какой-то, знаете, информации какой-то. Поройтесь. Где-то вот наши люди недоверчивые, они все перепроверяют. А здесь, чтобы в просак не попасть, жили булгары. И до того, как на Рязань прийти, Орда, она пришла сначала с булгарами. Первый раз, кстати, булгары отразили. Потом, когда они второй раз пришли, булгары обратились к киевским князьям. Сегодня нас, завтра вас. Но на помощь никто не пришел. И потом они пошли на Рязань и так дальше. И так далее, все пошли. Там 1221, что ли, год, как бы не перепутать. И вот историю не мешает поглядывать. Я не в качестве укора там какого-то, чтобы у человека дискомфорт не появился. Просто в некоторых вещах я тоже, когда где-то говорит, не знать и, говорит, спросить стыд 1 минуты, не знать и не интересоваться, не спрашивать, это стыд всей жизни. Так что лучше минутку там у каждого. Люди, которые спрашивают, которые признают свои невежества, это, знаете, люди, как сказать, особого склада. Люди самые разумные существа, вот эти вот, которые... Потому что человеку не дано обладать полностью информацией обо всем. В чем-то кто-то преуспевает в какой-то области знаний, в чем-то нет, элементарно не знает. Как Эйнштейн, что ли, в свое время сказал: мне надо, я что-то вычитаю где-то, а так зачем мне забивать свой чердак
всякой ненужной информации. Ну, опять-таки, как подойти? У нас вот, у меня, кроме меня, 4 брата, а потом еще 5 высшее учебное заведение закончили. И я спросил одного брата одессита, а почему, говорю, в школе нас таким огромным объемом информации пичкали? Оно же в голове и в университете, и особенно в университете. Оно же, говорит, не остается. Он говорит, это тренирует мозг. Мозг тренирует. Мозг потом впитывает. Вот сейчас, конечно, да, вот захожу в интернет и кучу информации овладеваю, не устаю. Вот могу час, 2, 3 собирать информацию. Арабский язык изучать, укреплять знание турецкого, где-то немножко таджикский, казахский, на разных языках. Очень много интересного. А русским уж, позвольте, не сочтите, как говорится, за хвастовство. Русская дама, наш главный редактор, как-то не выдержала и сказала на планерке или где там, на договорной конференции, как это про меня, о том, что я знаю такие слова, которые она не знает. Просто я читал книги, я впитывал всегда. У нас телевизора не было, радио мало нормально, что передавало. Единственное, услады эти книги были. Я просто запоем читал эти книги. И поэтому они отпечатались в моей памяти, эти знания. До сих пор я помню свои произведения зарубежных писателей, Диккенса и прочих. Не надо думать, что такое особенное. Ничего у меня не было особенного, потому что у нас не могли одни только учителя, педагоги в школе затереть Бальзака, Диккенса, там всех этих собраний сочинений классиков зарубежных. А у нас в сельской библиотеке они затертые тома были, я помню. Значит, и у нас читали и классику, там роман-газету, и книги, классические произведения читали. Наши скотники, чабаны, трактористы на полевом стане. А некоторые чабаны из Татарстана приехавшие выписывали журнал «Казан-Утлары», литературно-художественный, «Огни Казани». И читали там произведения. Роман-газета все время на полевом стане у кого-то лежал, там у тракториста или чабана, там, который у него там. Так что я не выделялся особенно. Просто больше информации владел. Поэтому знание это нечто, это нечто. У татарской поговорки есть, нам от дедов наследство досталось. За знаниями не чурайтесь, типа даже идти в Китай за знаниями. Постоянно человек должен овладевать знаниями, тогда он человек. И история вот эта наших народов, это самая такая тема щекотливая. И здесь особенно надо, как-то хирург бывает очень опытный, а там сложная операция, он не надо, чтобы не задеть какие-то жизненно важные органы, он должен быть профессионалом, мастером своего дела. И у нас то же самое. Наше острое слово ненароком может посеять межнациональную рознь, возбудить негативные эмоции. Поэтому мы должны иметь хороший скальпель, острый глаз. Острый скальпель — это значит хорошие знания, вооружившись знания. Как же так хирург должен владеть знаниями? То же самое мы должны владеть знаниями по истории наших народов. И всегда знать, к чему. Вот у русских есть замечательная поговорка, пословица «не зря молвится», да? А татарами и азербайджанцев до революции называли кавказскими. Лермонтова почитайте. Михаил Юрьевич Лермонтов с Кавказа. Толстого почитайте. Татары, не только мы татары. Просто брали всех там, тулымские татары или какие, всех татарами поголовно называли. Некоторые там полушутки говорили, знаю 2 нации на земле, русские, остальные не русские, типа татары там. А потом постепенно уже все стало выкристаллизовываться вот эта нация, значит, этническая группа. Именно вот это вот татарами стали называть, булгар. Нам приклеили это и все. Грузины тоже не грузины. Хватчики, или как там, забыл, не могу, время заканчивается, да? Чукчи, Лора, Ветлан, а мы их чукчами называем. Значит, настоящий человек, Лора, Ветлан. Грузины тоже, они самоназвание. Мы булгары. Ну, нас назвали татарами, уж приходится терпеть. Спасибо за внимание, всего доброго.